Девушка. Николай Григорьевич, скажите, пожалуйста, ожидаются ли какие-либо провокации в Запорожской области? Со стороны террористов, сепаратистов. Попытки были, но в данный момент пресекли нет деятельности двух групп, которые планировали вчера и несколько дней назад. Вот, планировали дестабилизировать ситуацию в Запорожской области, вот, в самом городе Запорожья Сейчас они задержаны. Вот, и отслеживаются несколько еще групп такого ну, как бы политического направления, но они не представляют сейчас реальные угрозы. Сейчас самое главное отслеживание проникновения территории области, как раз радикальных группирований, то, что я вам говорил, вот, как раз из России, из Востока, с Крыма. Вот эта ситуация очень важна. Мы отфиксируем, что через Днепровскую область проехало несколько вооруженных групп на грузовиках, их пропустили, даже э, э, все эти заслоны Коломойского это уже факт, это уже очень так опасно. Сейчас пока по Запорожье по Запорожской области таких фактов мы не фиксируем. Но, думаю, придем. Сейчас пока нет у нас. Спасибо. Николай Григорьевич, голос Украины, соответственно. Вы нам рассказали ну, хороший план, перспективный и все такое прочее. Но с чего-то надо начинать. А начинать надо с того, что половина, как минимум, народных депутатов, чиновников высокого ранга являются гражданами других стран. Мы в каком-то интервью, я читал, по-моему, на главреде об этом говорили. Да? Это пункт первый. Пункт второй. Сто процентов по оценкам милиции Донецкой области, фактически предатели Украины, 50% Луганской области милиции предателей Украины, а Одесса показала, что э, сепаратисты – это структурное подразделение милиции. Или милиция – это структурное подразделение сепаратистов. Есть у вас хоть какие-то рецепты, как лечить эти болезни? Первая ситуация по отношению гражданства. Мы, я по каждой схеме сейчас именно вырабатываю модель проверки. То есть я оперативную информацию имею. Мы это, я проведу, проведу официальный расследование по каждому гражданину, кто является двойным гражданством. Если он совершил преступление, мы снимем иммунитет, привлечем к ответственности. Раз. Если не совершил, поставим вопрос в отношении того, чтобы выбрал или одно или другое гражданство. Что у нас не его двойное чтение. особенно в такой сложный период. Вот, поэтому э, такая альтернатива будет надана. Нет, значит, э, соответственно, не будут занимать такие должности. Потому что у нас нет именно схемы привлечения просто за двойное гражданство, такой ответственность. Но то, что он не будет именно чиновником, депутатом, это точно. Третья ситуация в отношении милиции. Ну, я прямо скажу, что даже крымская милиция и Донецкая и тому подобное, они, конечно, очень мощно были инкорпорированы с криминальной структурами. Соответственно, местные руководители, особенно Донецкая и Луганская, как правило, контролировали и правоохранительные уровни, и криминалитет, который уже сросся с ними. И руководители ведомств часто находились на содержании прямом, финансовом этих бизнесменов этого режима не доплачивали, ну, условно только 300 тысяч долларов в месяц руководителям за выполнение всех функций, неправовых. Кроме всего прочего, были лишь, конечно, тысячные формирования незаконные спортсменов, бандитов, которые выполняли любые функции, убить кого-то, рекетировать вот. И для бизнесмена, или политика, или чиновника, которые угодны, и даже правоохранителя. Поэтому эта схема функционировала очень долгие годы. Это не только милиция, это и представители других органов, это прокуратура, которая выросла не до генпрокурору, до начальника, главку, до министру. То есть это вся система развилась. Поэтому там они не могли действовать эффективно. Те люди, которые еще были более нормальны, меняемые, они не действовали, потому что, во-первых, и руководители были на другой стороне, или коррумпированы, или работали на другой режим, или на другую страну. Или не могли действовать, потому что фактически были под жестким прессингом своих же, своих же так сказать, людей, как бы смотрящих, как они называют. Другая ситуация, что тут неэффективность деятельности центрального аппарата и непрофессионализм первых лиц позволил именно развитие ситуации там. Как правило, мы делали как? Даже по Крыму. Крымская лица не действует. Даже она там с бандитами контачь в свое время, ну это уже 90-е годы. Башмаки там, ворольки. Да, да. Ворольки, башмаки там, это, вот Мы тогда высылали представителей центрального аппарата. Очень мощно выселяли. Соответственно, местные уже стали стали строй. что делаться, говорю, явно, все прозрачно. Тогда в вахтную момент направлялись представители центральных областей Украины. Просто месяцами. Это тысячи людей. Они брали фактически свою руки всю оперативную, руководящую работу, оперативную и привлекали местных, которые знают ситуацию тоже. знают, Тогда они быстро ориентируются и на другую сторону. Но это такое перерывное, что сегодня нужно сделать. Конечно, очень известный гейтер с бандитами, работают, на иностранцы, на иностранных спецслужбах. Срочно нужно арестовать привлечь к уголовной ответственности. Это одна модель сегодняшнего дня. А в принципе, если мы говорим уже после выборов, я планирую провести очень мощную ротацию. Я знаю тысячи людей, вот сейчас осталось 350 тысяч человек наши вот ветераны сидят и другие. Ветераны какие? Условные ветераны. 40, 45, 48, 50, 55 лет, 57 лет. То есть это способные люди. Вот. Но они многие ушли по принципиальным соображениям. Многих их уволили, потому что они неугодны были. Сейчас за счет этих нормально честных людей, за счет привлечения новых принципиальных, как делали в Грузии, тоже привлекли новых, практически новых, которые не коррумпированы, которые научатся, быстро научатся. Если есть опытные, честные профессионалы, научат их сделать. То есть сменить эту систему, особенно по тем областям, которые вы говорите, которые уже втянуты в криминал, которые кровью себе подписались, как они говорят. И же, как правило, чем? Испытывая кровью. Деньгами, понятно, но кровью в первую очередь. Если вы уже крови, вот как ну, известные, там, сколько людей убивали, шахты бросали, вот, это уже все. На этом просто прокуроры, судьи, все остальные. Они же просто стали Верховный суд возглавлять, специализованный судозавший, министром стали, генпрокурором стали, замгенпрокурором стали, потому что это все крылья, Потому что все, все известная система. Вот то, что мы говорим сейчас, та же самая система формируется сейчас. Поэтому, вот почему я не говорю теории, что у меня есть. Вот и кажется наступил. Или мы все-таки все дружно постоим против этого и выходим. Я верю на себя ответственность в первую очередь стать во главе всех вас. Или все-таки опять же мы согласовываемся, те же схемы будут. Что вы думаете, что вот и эти наши э -э, рейтинговые, так тоже ставили ставлю под дуло бизнесменов, конкурентов. Приезжали до конкретных директоров завода, акции, коллектива. Сдай акции, потому что будешь расстрелян завтра. Не когда-то там, а вот на утро. Если ты не принесешь, то, говорят так коллективе же ничего не могу сделать, меня не интересует. И как раз это слабые такие, хрупкие. Вот все это делали. И другие большие, круглые, все остальное. Тоже делают. Вот и делают и мафиозная схема всех участков. Поэтому, если идем на такой вариант, ну, понятно, он может работать. Давайте мы согласимся, что опять же та же мафия другая, новая, вместе с старой год действует. Вот, другим способы не поменяем. Если поменяем именно, это давайте посмотрим да, на каждого человека, что он свой представляет. Я также собираюсь, э, если подбираем команду, вот как раз я подобрал в форме, вот я подобрал персонале. Вот я тут, в Сережиме есть 136 человек, но это не только они, это и многие других людей нормальные а то как бы мы собрали. Вот. Я могу сказать, например, академик Зуровский, ректор КПИ, бывший министр образования. Я могу за него положиться. Например, профессор Будкевич, вот, глава комитета ООН по конфликтам и член Страдовского удара 8 лет. Я сказал, я рассказываю многим, вот, ну, об этих даже ну, Будкевич, скажем. Приезжаю в Францию, вот, в Париж, он приезжает ко мне в гости, он мой друг старый, ну, старший друг, через университет Шевченко. Вот. Он не садился и говорит, и пошли выпьем чай. Он говорит, если только я сам заплачу за себя, тогда я пойду. Насколько это, конечно, очень абсолютизировано, но он судья Страсбургского суда. И в них там такой принцип, что если кто-то за него платит, он уже может попасть под какую-то зависимость, даже мнимую зависимость. Насколько точные моменты. Я не хочу все абсолютизировать, но такие моральные люди. И он всю жизнь показал, я знаю еще старшие курсы студентов как он вырос. Точно так же военные, точно так же вот, директор института сердца, вот, здравоохранение, как он поднимает, новейшие операции, как в мире они делают. Точно так же э, дипломаты, аграрии, есть прокуроры, есть молодые экологи, девчата, вот, доктора наук, в общем, на мировом уровне ведут все программы экологического развития, чистоты, там и там То есть это то, что есть. Вот мы не вообще должны говорить, а говорить о конкретике. Кто представляет людей, с кем мы идем. с этим людьми мы жили и 30 лет. То есть это те, что мы вместе росли. Вот не только что расти вот, как в одном городе, в одном вузе, а в стране росли, мы с ними контачили, общались. А они контачили вот с этими, вот, там, 17 тысяч уже по большому Мы их открытым. Кто хочет, присоединяйтесь. Кроме военных те же. Военных 350 тысяч это отдельная ассоциация. А это в основном те, которые ну, наше сообщество, наш свет. Они готовы покласть свою жизнь. Продолжили даже новые, там части пройти им министрами там, и так далее. Они сказали, мы с той командой не пойдем. Потому что там коррупционеры уже, уже готовые. Там конъюнктурщики, там экстремисты если не приходится автоматы, как Верховный Совет снимать там голову Верховной Рады, своего же, там, или там министру, мы будем расстреливать. Каждый раз звонят вот нам, говорят, послайте нашего сообщества, там, э, народную армию. Мы формируем, мы командующие, вперед, пойдем снимать всех и захватываем власть и тому подобное. Вот такие есть тенденции. Вот. Или Ярош есть, который там готов войну там уже в России начать. Я пришел, уничтожим, я, раз так есть, если еще поднимешь голос. Потому что он и Путин уже понял, по нему вас конкретно. Начнем войну против Украины. наверное, по-другому же с такими людьми беседуют. С нормальными нормально нормальными Это наша позиция. В первую очередь не принять силы, не принять агрессии. Самому в первую очередь. Быть нормальным, вот как раз вот эта гуманитарная позиция самая сильная. И она всегда срабатывает. Я провел 28 антироссийских операций, ни разу никого не убили. Террористов, заложников, наших спецназов. Американцы, например, пиратов те же проводили операции, 30% спецназа, и их убиты были, пиратами, не как мы говорим, как будто не квалифицированы, просто расстреляны. И все. И заложники погибли частично, и спецназы погибли. Ну, понятно, конечно, конечно и, и, пираты погибли. Ну, это же не выход, наверное. Наш высший ценность, человек. Методы, как сделать, это должны иметь спецслужбы. Вот тут профессионализм очень высокий, как бы искусство. Вот тут виртуозы должны быть. Очень их сильные. Не альфовцы, в атаку их стреляют и убивают. Все. Вот мы результаты такие имеем. Я уже говорил с его часть, а это все так делается по другим темам. А коррупция, вот киоски в Киеве стоят, вот, все же сбор денег, каждый день идет. Сейчас просто на эти новости набросились на эти киоски, на все, я говорю, не в других сферах. Ну уже все, тут же готовые живые деньги. Грибки каждый день. Недра вот пришли, свобода, уже недра все распродают по полной программе. Ну где только не иди, тоже, тоже делать. Таможня, вот мы поехали на Западную Украину, приехали, вот ставки подняли. Вот там вот рядом граница и беспрерывно берут, берут, берут. Ну о чем мы, о каким демократии мы говорим? Вот если это все не сломаем вот, за счет общего изменения, ну ничего не будет. вот поэтому вот реальность есть такие сегодня. Я знаю систему государства до корня всех, начиная от президента, начиная от потому что я занимался реально со всеми людьми, со всеми чиновниками, со всеми спецслужбами. И то, что альтернативно было советников всех президентов, в вот глаза говорю, что они аж темнели и по Кучме, и по Ющенко, и по другим, и по семьям их, и по сватям, по дочерям, по детям, что они где с бандитами в Крыму, как вы говорили, вот с, воронками, где сходки, бандитские разборки будут и тому подобное, то, есть их родственники, вот. только сдавали информацию. Даешь, и просто уже действует. Они это все выдают, и там видимо уже сдача прошла. Вот такие моменты. Поэтому я готов взять на себя ношу эту идею. все. Да. я это настикон. Николай Григорьевич, вы сказали о том, что у вас есть план развития каждой области. Да. Можно Труд... подробнее о Запорожской? О а Запорожской тут такой момент. Ну я буквально долго не буду говорить, потому что очень много направлений. Вот. мы разработали именно с индусами, вот, и по моторсвечи мы заключили уже контракт. То есть это не то, что план, они же начали реализовываться. Вот авиация нас упала. Два э, самолета, которые президентом делали наши авиаторы, э, деньги получили и проели. И мы потеряли все, престиж и тому подобное. Даже э, господин при хороших ситуациях, у него мощных внешних контактов. С Россией хорошие в основном были, но то зависимость большая. Вот мы разработали альтернативные проекты, вот с индусами. Наши президенты примерно отказались даже с ними контактировать, потому что там Россия, США, мы там не конкуренты. Мы начали с премьером по оперативным каналам, с министрами, с руководителями корпораций. Доказали, что мы как страна технологическая высокая и альтернативно монополистам, мы можем сработать. И договорившись уже оперативно, выиграли тендер и пошла авиацион СИЧ. Авиант, в принципе, все авиационные заводы. С этого начали. Тогда заключили еще 8 контрактов с Арабскими Эмиратами, с Малайзией заключили большой контракт, с Бразилией большой контракт. Сейчас Саудовская, э, э, Латинская Америка на 152 самолета, то есть это самолетное направление. Затем э, космические. Вот арабские шейхи хотят и спутники. Вот на ракетоносителе, конечно. Бразилия, это алькантар, продолжаем этот, это, ракетное направление, как мы говорим сейчас, в том числе и тут работает часть предприятий Запорожья. Вот это альтернативная энергетика. Вот мы сейчас посмотрели по 28 проектам разным и предприятиям. электроники. Запорожцы тоже участвуют в этом проекте по многим направлениям. Это эти технологии новые. Вот мы включились и с арабами, и с Саудовской Аравии, и с Индией, и с Малайзии. То есть как раз они поднимаются. И Бразилии как раз не растущие страны, растущие экономики и в таком плане. Это мы даже смотрим на аграрный сектор. Запорожье, потому что очень многие корпорации готовы вливать в такие направления, но мы все-таки нужно осторожно, особенно Китай там начинает активичать. Сейчас я еще спрошу Худзинтау, так он тут мне сказал, что мы готовы вливать 40 миллиардов сразу в, в аграрной сектор Украины. Мы так распространяем, что да, дельно можно, но мені не надо особо, потому что это будет монополизация. Это градостроение, это мостостроение они готовы инвестировать, Само аэропорты, например, там очень неплохо, судостроение, подвижение. и запорожские предприятия делают например, часть элементов. То есть, ну, -то я сейчас, потому что по разработана тема, но по запорожьям скажу, в области 124 предприятия, таких более-менее крупных, крупных и менее менее сильных, кроме аграрного сектора, еще аграрные отдельно. И еще есть несколько направлений, но это уже как бы вот, то, что я говорю по малых э, ГЭСах, по другим mm -hmm. темам, это отдельные. Вот, э, альтернативные виды по переработке, это как бы секторально. Потому что малые ГЭСы, вот, например, небольшой бассейн, он обеспечивает, мы с Кучем это сделали под Киевом, он приходил, там удивлялся. Э, маленький бассейн, ну, очень э, сифон такой, вот, правильно отработан, большой поток делал. Даже mm -hmm. если малый бассейн, можно возврат 15% затрат, на обратно, даже совсем небольшой. Два района обеспечивают, Два рай... нормальных района обеспечивают. Почему не пошло? Президент же, как будто бы ну, был заинтересован. Монополия. В пять раз дешевле. Цена дешевле. Ну пустить систему такого для чего же? И сделать по всей стране. Это альтернатива мощнейшая. А этим монополистам, которые гонят, получают, во-первых, с нас, а еще за рубеж по такой цене. Невыгодно. То же самое, никто не пускает. Газовый бизнес. Почему не прошел? Например, проект по газу метану, когда мы разработали все изучили производство и все системы. Российскую, немецкую, южноафриканскую, как действует именно, добывают метан в разных пластах. Ни одна не подошла нормально. Вот Загельского действует. Американская нормальная одна система. Сразу много пластов, сразу они по его как бы, выкачивают и идет в общий ствол дальше. 13 миллиардов кубометров За два года уже мы подняли шахты взрываются, города загазованы. Но мир уже логично это все сделать. Нет баланса газа, Покупаем. Выработали наш институт угля в вы Отработал всю систему, изучил глубинно этот процесс и все. Мин угля тогда был, тоже изучил. Все же сделали по той проект постановления Кабмина. Знаете, что проект постановления Кабмина потребовали с той фирмой. 70 миллионов долларов взятки на конкретно. Я говорю, это люди, мы же к вам идем. Не вы к нам. Вот, просите, если мы к вам. Нет, если нет, не будет. И так нет, не стало. Я один пример привел. Ну, такой же пример был тысячи. Вот Паша Лазаренко, говорит, 60 миллионов еще тот период долларов взял за контракт. Резервный Зерно просто продал, у нас не было, и целую зиму, мы не знали, что мы без зерна без ничего находимся. То есть это легко. В общем, я говорю, так они срочно нужно арестовывать и тому подобное. Тогда вот, получаю информацию уже как на следующий утро. Вот батька у меня лая, вот и ругал там, и все. То есть место ареста, место разборки реально, что, что состоялось и привлечение к ответственности, вот такие подходы. Потому что дележ общий, так же, как и другие темы. Спасибо, Спасибо большое. Всего самого доброго.